Скажи, почему ты не любишь Яна? Потому Что он делает плохого? А что он делает плохого? Живет неправильно. А что неправильно в его жизни? Ну, как минимум, человек, который нарушает законы, не имеет права требовать соблюдения. А каким образом он нарушает закон? Например, ездил на тонированном БМВ. Но он давно уже расстонировался. И уже нет его БМВ. давно этот БМВ спалили и правильно сделали. Почему правильно сделали? Разве портить чужое имущество это правильно? Ну, когда это имущество уже столько раз нарушило законы и, собственно говоря, не исправляется, можно и спалить. То есть твою машину можно спалить за каждое превышение скорости? Ну, если будут эти превышения скорости как-то видны, то пожалуйста. Ну ты же даешь взятки, как они будут видны? А что, кто-то свечку держал, когда я давал взятки, что ли? Не То есть ты не нарушаешь? Нет, доказательства. Где доказательства? Хорошо, а почему тогда нужно Яну спалить, а тебе не нужно спалить? Все нарушают, так или иначе. Ну я-то устраняю нарушения, а он нет. Так ты же взятками устраняешь. Почему? Иногда через социальную кассу устраняют вполне. Ну, так и он устраняет нарушение. Ну устранил же свою пленку, а машину спалили. Он пленку не снимал, он не соглашался платить штраф по каким-то выдуманным предлогами. Чего ты, Миш, считаешь? А Бред, что он он. неправильно делал около первого отделения полиции? Ну ему сказали охраняемый объект, что он снимает? Так этот объект, что значит охраняемый? Это не режимный объект, туда свободный доступ посетителей. А каждый человек имеет право на съемку согласно Конституции. Во-первых, сотрудник милиции ему сказал, что это режимный объект, нельзя снимать. Это не режимный объект, сотрудник полиции соврал. Вот он соврал, вот в суде бы пошел бы, я доказал, что сотрудник полиции был неправ. Так делают в правовом государстве. Так А в сейчас неправовом идут суды. Он руками махал. Там. Он не махал руками, это ему разломили руки. Ну, правильно сделали. Что значит правильно В нормальной сделали? стране бы еще и пристрелили. В нормальной стране его бы даже не тронули за то, что он снимал. В Соединенных Штатах Америки его просто пристрелили за неподчинение. Так это незаконное Мирно, требование. тихо. Это незаконное А потом требование. бы в суде разбирались, законное оно или незаконное. У нас для этого суд есть, решать, законное требование или нет. Так у нас все суды продажные. Ты же знаешь, как есть. Да, суды продажные. Ни одного продажного суда не знаю. У нас в Раменском. Ты читал вообще о том, как суды проходили над Яном Котелевским? Зачем, если я знаю и так, что я вот противник его, я считаю, что его надо вообще засудить лет на 10-15. За что? За сопротивление сотрудникам. Сотрудникам полиции никто не имеет права сопротивляться. Если сотрудник полиции не прав, иди в суд и доказывай, что он Он не не прав. сопротивлялся. Его просто заломали, отвели в камеру, посадили на 23 дня. Не было оказано сопротивления. Я, судя по видео, которое было, он оказывал сопротивление очень активное. Он не оказывал, его заломали и повели. Сопротивления не было. Я говорю, согласно видео, вот то, что я видел, это активное сопротивление сотруднику полиции. Что? То, что он наклонился за спиной, руки держал? Это сопротивление? Его попросили предъявить документы, он отказался. У нас не паспортный режим для того, чтобы человек предъявил документы. Для предъявления документов Я ж еще должно быть раз- основание. Основания не было. Еще раз говорю, если сотрудник полиции был неправ, в том случае надо было идти, подавать на него в суд и в суде решать этот вопрос. Как это делать в любом правовом государстве. Так сейчас и будут суды, но Ну, ему не дали возможность подать в суд. Его сразу заломали, отвели в камеру. Нет, он отказался предъявлять. Он не отказался, он просил основания для предъявления. Ну а зачем Ему не- какие-то основания нужны для этого? Ну, потому Нет, что я того... тебе так- еще раз объясняю, Миш. Если сотрудник полиции был неправ, надо было предъявить ему документы, согласиться с этим, а потом идти опротестовывать это решение через суд, а не качать права. Документы предъявляются только после основания. Когда он озвучит основания для предъявления документов. Просто так, гражданин не обязан предъявлять документы сотруднику полиции. Ну, если ты согласен так жить, то тогда у тебя полиция вообще будет исправна. У полиции должны быть права и власть в полном объеме. У нее есть права и власть в законном объеме. А в А полном у них должна объеме, быть в полном а в полном объеме власть только в рабовладельческом государстве, В любом. у господ. В любом. А мы живем в демократическом вообще-то обществе, и у нас власть должна быть только основана на законе. Ну, доказывай законность в суде. Ты зачем сейчас сотруднику полиции качаешь права? Он исполнитель. В данный момент он исполняет чью-то волю. Но если он превышает свои полномочия, то почему не Тогда указать иди ему в об суд этом? и потом карай этого сотрудника полиции штрафами, чем угодно. Вот в Нельзя, суде нельзя пойти в суд, если тебя взломали, отвели в камеру. можно вполне После того, как ты отсидел, правильно? На свободу. Я протестовываю сколько хочешь. Вот так сейчас то же самое происходит. Его взяли, взломали, отвели в полицию, посадили. На мало посадили, мне кажется. На мало, да? Это какой? Ладно, интервью закончено.